золотые мои, пока ее как бы пригласили, да, на скайп, это самое, как отработка позволит не кашлять. А зачем позволять не кашлять? Откашляните все то, что вам не служит. Это выброс идет, это открытие горлового канала, это открытие вашей вибрации, ваших звуков. Не ставьте намерение, как не кашлять. Оставьте намерение осознанно, да? То есть намерение откашлять все то, что мне не служит. Когда вибрации поднимаются, идет такой золотой-белый цвет, да, вот мы вчера вечером собирались вот с моей лично командой, кто в команде сотворцы, у нас такие были там проработки, но мы не ставим избавление, мы ставим задачу преображения, образ сотворения своего пространства, странник я, понимаете? Странник. Мы все здесь странники. Угу. Мариночка, понятно? Давайте, пока Люция в эфире, пока Ольги нету, я могу, в общем-то, как бы поделиться опытом, потому что действительно я уже состоялась. Я действительно уже мастер своего дела, да, я реализую себя в пространствах вот именно социальных сетей, именно тем путем, где девочки, мальчики, боги и богини начинают знакомиться с самим собой, вот себе создавать мир, свою вибрацию выносить в мир и получать новые знакомства, да, то есть нарабатывая вот этот вот такой шажок на создание команды, на создание себя в многомерности, да, и становится магнитом. Магнитом. Знаете, сколько преображений, какие отзывы. И из норки повыходили, кто-то назвал конурой свою жизнь, да. Неважно, как они назвали. Главное, что человек сделал шаг навстречу к себе. Почему? Потому что вот Оля вчера, да, я такая цаца, на себя красавицу, не налюбоваться. И женщина одна написала, что это не мое. Понимаете? Написала, что это не мое. Почему? Потому что есть программа детства, да, программа детства. Мы же все суть программы, которая не дает тотального принятия себя. Не дает вот эта программа. Ее надо растопить, ее надо разогреть. Именно здесь, вот в этой любви, мы все любим здесь друг друга, понимаете? Мы все помогаем. У нас даже в группе очень много сейчас ясновидящих, целителей, с разных планов бытия. Идет поток совсем других, вот даже по призванию и как бы здесь воплощению в этом теле тех людей, которые даже не осознают, кем они являются на самом деле. Ребенком это классно. Вот когда, Лилечка, вы ребенок, это классно. Вот ребенок, смотрите, приходит в этот мир, да, начинает первый шаг, он что делает? Падает. Кто-то плачет, кто-то улыбается, но кто-то просто молча встает и делает второй шаг. Программы игры у той женщины все серьезно. Ну, я не буду спорить с вашими убеждениями, но мы все сюда приходим, и нам сразу как бы при рождении, да, с роддома приносят, и мамочки начинают вкладывать только те знания, которые у них есть на подсознании. Только то видение открывать, призму видения этого мира, потому что мы каждый видим через призму совокупности себя, которая есть у мамочки на данный путь. И потом постепенно это все наслаивается. Другого нет. Программа же сотворцы, программа сотворцы, она сотворяет, она дает ключики сотворения себя. Когда я принимаю себя, когда я уже не это тело и не это Люция имя, да, а я нечто большее за пределами, как говорится, этого физического тела, вот тогда идет раскрытие вот этих потенциалов, вот, ну как сказать, ваших внутренних данных от природы, вот тех шажков, да, что вы должны сделать, как реализовать. Самое
Главное, к чему здесь вот человек проходит, когда опыт, это быть счастливым, быть не привязанным ни к чему. Понимаете? Не привязанным. Мы развиваемся только в потоке нового. Только в потоке нового. Самое ценное на Земле – это люди. Это люди. И именно наше взаимодействие, когда мы выходим уже к людям, именно наше взаимодействие, именно наша вот эта осознанность, которую мы пытаемся донести через соцсети, через общение в скайпе, да, через вот эти вот встречи спонтанные, это только то, что мы имеем как данность здесь и сейчас. Это уровень нашего развития и принятия себя. Ничего за этим больше нет. Главное не показать наши способности, не выставить себя на экран для того, вот какая я хорошая, да, вот она я, богинюшка, берегинюшка. Нет. Главное сказать то и видеть результат вашего диалога, вашего звука, вашей вибрации, когда вокруг начинают проходить изменения, когда вокруг люди почему-то начинают улыбаться, когда вы видите, что на вашу страничку больше заглядывают люди. Когда вы видите в то сообщество, которое вы создали, вот как у меня произошло вообще чудо, за 2 месяца добавилось 400 человек. 400 прекрасных богов и богинь. Это для меня самая высшая награда. Понимаете? Я даже не знаю этих людей, но они живут в моем сообществе. Я даже не вижу этих людей, но они идут по стопам. Понимаете? То есть это те люди вибрационно, которые идут за вами. Услышьте меня сейчас. За вами, вот за каждым, кто сейчас заглянул в институт Ра, идут миллионы. Они, как желторотики, ждут вашей вибрации. Они ждут музыки вашей души. Они вас ждут. Осознайте, вы уникальны и неповторимы. Второго экземпляра, как вы, здесь нет. Только вы можете это сделать. И самый главный вопрос, кто, если не я? Кто это сделает? Вот просто вот здесь спросите, не здесь. Здесь программы. Почему и техники все в университете Ра, они начинаются с энергетических шариков. Энергия. Мы суть жизни. В этой жизни энергия, не тело, энергия. Услышьте, пожалуйста. И здесь ключики закладываются в энергию, где начинает происходить что? Оздоровление вашего тела, где происходит исцеление всех аспектов, которые вам мешают. Развиваться, расцветать. Понимаете, что, с чего здесь начинается? А потом далее, по мере, через ваши действия приобретения опыта, вы начинаете уже что? Вибрировать на другой частоте. Вы начинаете подниматься. А если вот смотрите, как это осознать. Первый этаж, вы видите определенную какую-то площадь, да, ваша концентрация внимания, ваше проявление. Вы поднимаетесь вибрационно, как воздушный шарик. Вы становитесь ниже, да, тут вот разные подпланы. Если вы ниже, то те уроки, которые поставлены вам по карме, они уже вас не трогают. Вы уже проходите вот эти вот как бы уроки, да, но уже в виде фильмов, в виде встреч, в виде слов и так далее. Когда вы поднимаете даже выше, вы уже и это не видите. У вас уже свобода, понимаете, и через вас идет мысли-образы, но другого уровня. Вот другой уровень, и как вот эти вот мысли-образы, опять же, когда мы задаем вопрос, ваше это или не ваше, вы принимаете сами намерение, да, намерение, принять это или нет. Ничего в вас не зайдет, если вы на то не дадите права. Право мы даем, опять же, вот той реакции, чувства.
реакции ощущения, согласием или несогласием. Почему сейчас, наблюдая за ясновидящими, прозревшими людьми, вы увидите, что они всегда находятся на вибрации тишины, гармонии. Они слегка улыбаются, они слегка как бы делают строгий такой взгляд, но у них уже вот настолько вот эта гармония в точке, да, в точке, вот они как бы здесь вот соединяются, что они этот мир видят как полотно жизни. Они когда-то это нарисовали. Энергии, ребята, не умом, не призма, это очень низко. Только энергия творит полотно жизни. И она проявляется как бы, вот чем выше, да, она тем нежнее и сочнее. И только здесь, на Земле, через наши школы, социум и так далее, проявляются вот эти вот и конструктивные, и деструктивные формы. Но их как такового не существует. Это просто уплотненные атомы. Это просто вот это уплотнение. Если же выше, этого ничего нет. Там только энергия движет световую палитру. И все перетекает из одного в другое. Олечка, вы подошли? Если подошли, в общем-то, я отдам. Простите. Если есть вопросы, вот Олю я пока не вижу, то, пожалуйста, можете поставить, насколько я могу сейчас как бы быть полезной, то добро пожаловать. Я готова поделиться своим опытом, потому что дальше мы все равно будем с вами встречаться, я буду показывать и давать какие-то ключики по работе в соцсетях. Нет программы игры у той женщины, все серьезно. У какой женщины? Юля. А когда будет обучение, Юлечка, сегодня уже как бы у нас начинается в 16 часов встреча. А если обучение по соцсетям, то мы сейчас откорректируем график. Которая покинула скайп, ну, покинула скайп, ну, покинула, это ее путь, мы не вправе судить или еще. Она потом притянется на этот свет, выйдя с одной скайп-группы, она осталась в другой скайп-группе. Понимаете, да. Ключики очень нужны. Отлично, Мариночка, ключики будут. И будут такие, поверьте, ключики, где вам не придется варьировать, что-то покупать, бегать, где-то ошибаться. Вы просто будете в великой любви и благодарности миру создавать свое пространство, создавать свою команду единомышленников. Понимаете? Не зазывать никого, а просто сотворяя себя, да, и становясь магнитом, к вам будут притягиваться. Вот это самый первый и основной ключик. Когда мы зазываем, пишем там в личку, долбим, тебе надо пройти или нет. Нет, ребят, ну, как бы, вот с моей стороны, это мое видение, да, когда я даю информацию и просто свободный вход, кому надо, тот увидит. Почему? Потому что, когда даже я даю, я вкладываю свою вибрацию. И вибрационно люди, они как бы подтягиваются, и кому надо, тот увидит. Но эта рекламка, она должна проходить по всем соцсетям. Первая просьба ко всем, кто сейчас, пусть даже нас 18 человек, да, зарегистрируйтесь, пожалуйста, Мой мир, Одноклассники, потом что у нас на Фейсбуке, потом ВКонтакте обязательно и Google. И Google. То есть везде имейте свои странички, и у кого-то еще и в Твиттере. Вот эти странички все сделайте. Сделайте, пожалуйста, все e-mail себе. Вот, допустим, новый сайт, да, у нас Институт АРА, он на e-mail Mail.ru не работает. Когда будете регистрировать, очень аккуратно, потому что люди там, ну, обратного письма не получают. Вот, да, Юлечка, да, вот именно здесь как бы мы и будем именно работать на магнетизме, да, потому что мы должны стать вот именно этими магнитами, магнитами счастья, любви, свободы и изобилия. Угу. И поэтому я всех приглашаю вот из команды
как бы развития и адаптации, все, вот кто с Ольгой, с вами я буду очень, как говорится, быть внимательна и, ну, как бы, исходя из графика своей деятельности в интернете, мы пропишем это все, и я буду давать эти ключики. И буду давать в великой любви и благодарности, понимаете, вам это, чтобы вы дальше могли нести тоже это дальше. И сразу говорю, записи ни у кого не будет. То, что я буду давать, я буду только давать вживую. Почему? Тоже объясню. Потому что то, что я вам буду давать на пространствах интернета, это идет в платной форме. Это идет у меня как моя авторская методика, наработок, да, для людей, которые входят на просторы интернета, ошибаются, вкладывают деньги и их теряют. Я поставила задачу, чтобы это как бы вот насколько меня хватит, прекратилось прыгать вот по этим нашим программам подсознательно. Вот. Поэтому кто придет на живую, тот получит. Как это мы будем делать, мы дальше определимся. Пусть даже это будет 5, пусть это будет 15 человек. Возможно, здесь нельзя демонстрировать экран. Мы будем делать или через YouTube. Из всех я научу, как делать исповедь перед собой на YouTube. И, возможно, это мы будем делать, допустим, через Skype. Да? То есть там в начале месяца, вот у меня будет скорость хорошая, мы будем это делать с демонстрацией экрана. Но сразу говорю, не записывать. Вам получать это на живую, получать здесь и сейчас и нести эту вибрацию дальше. Записи не будет. Поэтому кто хочет создавать команду на вот этой энергии гармонии, любви к себе, и из себя только свой мир создать, да, и свой мир плавно, плавно выносить в мир. Понимаете, становясь при этом магнитом, единственным и неповторимым по вашей уникальности. Нет чудес на свете, есть та или иная ступень знания. Все в этом мире другого не существует. Как только вы осознаете, усвоили, сделали это своим, вы запустили процесс новой вашей трассы жизни. Понимаете? Вы уже будете, и к вам, вот именно к вам будут притягиваться, вот насколько, как говорится, будет ваша трасса выстроена, да, вот такие автомобили и будут идти, машины, программы и так далее. Самолеты, возможно, даже будут садиться на вашу трассу. Но это будет все в ваших руках. Только из вас, только с вами сотворяется та реальность, которую вы хотите, о чем вы мечтаете. Определитесь вот со своей мечтой, определитесь то, что самое сокровенное у вас внутри. И это будем реализовывать. Ну, в общем-то, на этом я, наверное, закончу. Огромное вам спасибо, кто остался. Огромное спасибо и благодарность тем, кто присоединится к тому, что у нас открывается впереди. И сегодня очень много еще будет говорить сам Георгий и будет говорить Темников. Так что приглашаем своих друзей, единомышленников, даем рекламу по вашим страничкам, да, текстовочку. О, спасибо, Олечка, я вас заменила. По вашим страничкам.